Вчора ж Володимир Зеленський офіційно представив F-16 в Україні. Вже, начебто, кажуть, з'явилися вони в небі над Одесою. Появились перші кадри. Заявлено, що це F-16. Що відомо наразі по цих F-16, які нам передали. Ну, по перше, начебто кажуть західна преса, що до кінця року нам наразі передали 10 одиниці. Можливо, до кінця року ще передадуть два десятка. Та але пілотів ми з вами говорили. Немає навчених точно відомо, наступне що. вже проаналізували багато фотографий, відео. Військовий аналітик Азербайджану Рустам Заде каже, що вже бачить на них Оці от ракети, по якій ви кажете, aim 120 На них є крильця. Відповідно, це означає, що вони битимуть не глибше, ніж 50-70 кілометрів. І також хотів би згадати про систему раннього повіщення, яка є на цих f 16 на пілонах системи Терма PIDS+. Що це за система і для чого вона призначена? Ну, Є така на старих советських самолітах кні очень хорошо привикли наші. Пилота СПО, так называемая, система предупреждения об облучении. Практически на всех советских самолетах она стоит, она предупреждает об облучении, а эта система еще помимо того, что предупреждает, она еще и работает в качестве РЭП, радиоэлектронная mm -hmm. система радиоэлектронной борьбы, уводя ракеты, там по дальности в основном используются определенные противодействия доплеровскому эффекту, есть эти моменты, связанные с электроникой. И они, раз они есть на этих самолетах, а скорее всего они должны были быть, почему? Потому что Дания, Бельгия, Нидерланды и Норвегия, они заказывали эти системы, полностью переружили свои F-16 с использованием этих систем. А там еще есть довольно-таки неплохие тепловые ловушки, теплые радиоловушки, то есть она в автоматическом режиме может работать, то есть будет защищать F-16 от ударов и тепловых головок и головок самонаведения. Потому F-16 может в принципе выполнять боевые задачи над, за линией фронта на предельно малых высотах, не сильно опасаясь даже ПЗРК по российского, почему? Потому что тоже тепловые головки, инфракрасные головки самонаведения, здесь даже есть серьезный отстрел, который выполнит эту задачу, еще раз повторюсь, в автоматическом режиме. Причем эти гондолы, они не заменяют полностью пилон. То есть там можно, как, как это гондолу можно использовать как пилон, там может еще ракета висеть. То есть получается, как было, там 9 точек подвески, только они остались. Часть, то, 3 точки занята подвесными топливными баками дающими боевой радиус, увеличивающий больше тысячи километров для этого самолета. Он тогда может базироваться на любом аэродроме Украины, либо наших сопредельных государств, Польши, Румынии, и выполнять боевые задачи. То есть, в принципе, мы, можно сказать, получили неплохие самолеты. Ну а то, что ракеты М-120 висят первых серий, действительно 55-75 километров это показывает. Вот эти э, крыльца, как это кажут, э, они такие же самые и только усеченные на других ракетах, mm -hmm. на ракетах э, ф, до С, С-7, С-8, С-6, С-7, С-8 или м 120 d как она обзывается, С-8 с дальностями до 180 километров. Это просто эти ракеты подвесили, но на этом месте может висеть и другие ракеты. Это не точно, не сто процентов того, что какое вооружение нам передали. Оно как минимум есть. А увеличение, естественно, вооружения будет в зависимости от поставок. А потому, можно сказать, мы получили серьезные машины, даже по этим двум машинам, можно сказать, серьезные машины, с достаточно хорошим функционалом, который будет э, выполнять задачи в полном объеме, когда подойдет ну, количество самолетов хотя бы около 40. Э, то есть вот это вот два самолета, там, 10, 12, 20 самолетов. Ну, пока это не полный функционал. Да, они будут выполнять задачи ПВО, а в основном ПВО, и э, будут выполнять задачи э, запуска дальних средств поражения, но не в большом объеме полностью, допустим, выполнить задачи наступательные не смогут пока не будут, так, пока у нас не будет э, около 40, то есть полная бригада. Я так думаю, что это будет, наверное, на следующую весну не раньше. Но тем не менее работу самолетов уже заметили в войсках, уже заметили ее заметили ее уже россияне на своей шкуре прочувствовали, даже этой пары, которая зашла, я, я специально не увеличиваю там количество, uh -huh. мы, мы то, что видели на, на, на 100%, вот пара самолетов, которая была на фото-видео подтверждении, больше не надо говорить, они, они сами за себя скажут. Пане Роман, а говорити про Мариуполь, мы уже сегодня сгадывали, вчера были, то не часто бывает, в Мариуполе были Детонації, можливо, це і прильоти. Ну, дим, стовп диму стояв потужний. Якийсь серйозний об'єкт було вражено на Маріупольському напрямку, але інша новина не дуже приємна. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, що ворог добудував вже залізницю з Ростова на Маріуполі. Я так розумію, що логістика може краще в росіян запрацювати. Да он давно ее построил, еще где-то пару недель назад. Да мы с вами об этом говорили. То есть, когда вспоминали, не злым тихим словом, наше командование, которое до сих пор жует то же самое, что в свое время жевал и Байден. И, и мост стоит Керченский, еще и россияне запустили сухопутные железнодорожные сообщения. Еще раз повторюсь, они его запустили раньше, несколько недель назад. Это только уже подтверждение, уже деваться некуда, уже начали даже подтверждение давать на наши, уже наши органы. А реально они запустили, они не, не перерезали там ленточек никаких, то есть в закрытом режиме это практически сделали, хотя движение было понятно, партизаны об этом говорят уже несколько недель. То есть, опять же, почему до сих пор стоит мост? Один единственный мост, который надо разрушить, это, допустим, на оккупированной территории Донбасса, это Кальмиус в районе Гранитного, через Кальмиус мост, мы по нему уже несколько разбили, почему не работаем сейчас, непонятно абсолютно, еще раз повторю, вопрос к командованию, что происходит? Два моста, через которые идет серьезное подкрепление сейчас на Херсонское Запорожское направление, не говоря уже там о том же Крыме или Мариуполе, Мелитополе, Токмаке, кстати, то, то есть до Токмака, до Полох они подтягиваются. Пологи это гуляй -Поль. они сейчас по этой железке перебросят достаточное количество войск и будем еще отгребать в сторону гуляй поля. А это тыл Кураховского, Кураховского и Угледарского гарнизонов. То есть, ну, слишком затягивают. Куда-то бьют, по, по каким-то, э, где-то что-то горит. А основные вещи, к, связанные с логистикой, стояли и стоят. То есть, есть вопрос этот, и вопрос надо задавать. Еще раз повторюсь, это это уже непосредственно вопрос к военно-политическому руководству. Опять сопли жуем, или жуете, по крайней мере. Э, когда перестанете жевать, когда будет серьезная? Накопление в районе Полох, так будет, и тогда будем отгребать, тогда будет не до Торецка, не до Покровска, потому что будем уже перехватывать Гуляйполе, Павлоград и движение в сторону Днепра и Запорожья.